всем привет с вами Сокол и мой лучший друг есть мы да и что мы делаем Ромочек я не знаю ты возьми мой шлем Окей. я нашел этот без съемок портал портал ну да и вообще мы же играем на его сервере а, ну короче у меня не получилось надо что то пожрать вот, у меня не получилось с ним поиграть, ну, потому что я был... Ты был занят, может, так сказать? Да, короче, я был занят. И он, короче, нашел его сам. Но, ладно. И сейчас он попросил, чтобы я взял его алмазный шлем, потому что на нем сейчас вроде бы как корона. И он меня к себе пахнет Но я, мне просто интересно, как мы будем искать путь назад. Клипа, не... мать твою! говно. А в натуре как мы найдем путь обратно домой? Ты. А, хотя зачем? Это же будет конец наших приключений, чувак. Почему? Мы что, убьем андер дракона? Ну да. Да ладно, у меня даже лук не зачарованный. Это у меня зачарованный, я тебе дам. Не, да, у меня, короче, 10 уровень, давай я его зачарую. Быстренько давай. Только, блин, я твой дом нашел. А, у а, тебя, у тебя, кстати, ступенек не а, друг Крипер говно за. Я это выкину ненужные вещи. А в каком сундуке? Зачарованная книга, ну ты нюха. У меня там она не одна. Слышишь? Я, я их тебе хотел дать. Ну, давай я тогда зачарую этот самый. У тебя, а... так, у тебя просто не получится. Почему? О, получится, у меня ж наковальня есть. Димчик. Что? И возьми много блоков. Каких? А любых. Много. Кирпичей. Короче, я взял 60... У меня, короче, два стака земли, окей? Да. Не, на, не, не, еще булыжник возьми. Кого? Булыжник. А у тебя есть? Нет. У меня есть только земля, песок и песок души. Я не хобул лыжник далеко. А, ладно, надо. Кей, ну я, короче, возьму э, заговор огня и зачарую лук, да? Не, лучше, да, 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 да. А да. у меня будет он огненным гореть. Ну да. <связь> да кому тут зомби улонутся? Короче, я взял три книги, одну оставлю. А, так. да, кстати, я портал еще не нашел. Слыша, как мы его найдем? Ну я его почти как-то нашел. А, вы сейчас спросите. Слыша, что я зачаровать не могу? Вы сейчас спросите, как эм, типа как я нашел, Ой, как я активировал этот портал. Ну, активирую. Ну я же как говорю, без съемок. Я очень понимаю. Мама, я не понял, что он у меня не зачаровывается? Не знаю может потому что у тебя уровень недостаточно вот стоимость зачарования восьмой уровень на силу ну давай ну все я короче его насилу зачаровал ты взял мышь да все да ну тогда тебе пехать да у тебя факела есть стой два давай я возьму тогда нафига а что там светло ну, нам там факела вообще не нужна а давай. у тебя тыква есть нет можно взять? А у тебя есть? Ну, я там знаю местечко. Ну, ищи да, пока. А вот у тебя тут есть тыква. О, бери тогда. А что, у меня выросла тыква? Да. Выросла. Короче, я ее. О! Что? Я нашел портал. Ура. Сейчас я его активирую. Стой. О, не... нет. Не надо, не надо. Я телепортировал, я телепортировался в этот мир ну нафига. И как ты меня ты пыхнешь? не знаю, как я сюда уйду. Ну ладно. Что делать будешь? А? Не знаю. Ну, Ромич, давай свали меня, ты пахни вдвоем. А? а? нет! Нет! Что такое? Я умер. Вот, блин. Не надо Блин, а как, как так? Я тоже долго его искал. Ты все вещи потерял? Да. Ой, ой, ой. И что делать? А где моя вся алмазная броня вторая? Не знаю, я только взял твои шлемы и все. Фига, я лук зачаровал. Лучше бы, блин, зачаровал что-то. Нужное. Ну ладно. Тернитесь. Не повезло. Ладно. Да, блин, тебе не повезло, мой бассейн. Ты сейчас где? Я? Да. На родики мою. Вот, я. Дай, пожалуйста, мышли. Хочешь даже два, да? Да, не мне мой Зачем мне второй? Не знаю. Привет. Я тебе шлем кинул, да. Окей. Okay. Как дела, братаны? Эй. Я теперь тыку. Я буду так. Помню, заново набивать вокруг. Тебе? Да. А где твоя вторая зачем броня? мне? У меня только одна. Вичуровый. Короче, ладно, я не хор. Так, как-то. Где мы зачарованы? Ромыч, а мне интересно, куда мы шли? Делся. Капец, просто все заново в этих доменах. Ясно. портал. Капец. Может мне тебе что-то дать? А, ну у тебя же есть алмазы. Ну да. Может тебе дать? Зачем мне их и так много? Сколько? Пол стака. А что я на втором уровне зачарую, блин? Ч я летать не умею? Может, ладно. Ай, Дюан! Нет мой домик очень близко к твоему очень а ну сейчас погодите